Ой, как красиво тут. Я думаю, что место узнаваемо. Кто там сидит? Как они дружненько присели, да? Отдыхают. Это они загорают, Серега. Хоть и солнца нет, но на отдыхе. Утки на отдыхе. Летом им хорошо тут, это не зимой. Утки все засуетились. А, они не просто так пошли, потому что там мальчик пришел с батоном. Да, он кидает в воду хлеб или батон. Ну что вы ждете? Давайте, ныряйте. Вот так вот все пошли. Оказывается, тут соревнования. Аттракцион невиданной щедрости. Закончился. Не, пошел еще. Некоторые такие, да нафиг, я пойду. Да, кто-то не успел. Здесь такая движуха, Регина. Мальчик кормит, так они тут все приехали. Прилетели, ну все началось. Ну все началось. Да, голуби пасутся, им тоже надо. Мальчишка и сам ест, и уткам дает. Молодец. Все, кто там сидели, они уже здесь. Ну, так они знают. Ну да. Может, нам лодку взять, да, сплавать туда. А кто грести будет? Под мостом, на тот пруд. На тот пруд. Там же тоже чуть-чуть. Ой, заплакали глаза мои, я не знаю, ой, по ком они. Ой, шила кисет, трудилась я, подарила, ой, влюбилась я. Театральной площади были, мы от Люды ехали мимо. Ничего не понимаю. Ну были мы тут везде. По Ленина были, по другим улицам не были. Улица Есенина. А этот парк этот
парк. Лесопарк. О, мы не были в торговом городке. Торговый городок. Мы, у нас сил вчера не хватило. Люда говорит, заедьте, а мы ну просто уже не можем. Закаты, переулки, как упоительны в России вечера, как упоительны в России вечера. В закатном блеске пламенеет снова лето, и только небо в голубых глазах поэта. Как упоительны в России вечера. Пускай все сон, пускай любовь игра. Ну что тебе мои порывы и объятия? На том и этом свете буду вспоминать я, как упоительны в России вечера.
любовь игра. Ну что тебе мои порывы и объятия? На том этом свете буду вспоминать я, как упоительны в России вечера, как упоительны в России вечера, как упоительны в России вечера.